Екатерина Ш. Сколько же нужно фантазии, чтобы придумать такое невероятное количество названий к этюдам? Да, многие художники пишут номер 1 этюд, номер 2 или этюд без названия. Ну, хочу внести в ясность в понятие этюд. Если картиночка небольшого размера потом трансформируется и делается по ней большой формат, то эта картиночка маленькая называется этюдом. Ну, в моей практике. Если по ней не делается, то это самостоятельное произведение, законченное. Это не этюд. Бывает такое, что я пишу этюды, а бывает так, что стоишь и делаешь просто малый формат. Но ценность ее велика для меня. Ну и судя по интересу к ним, то и для многих, кто покупает. Кстати, заходите на мой сайт, там много что есть посмотреть, и работы мои все выложены. Они систематизированы и разложены по папкам. Будет очень удобно. Заходите. На сайте также есть видео в бесплатном доступе о том, как я пишу некоторые картины. Так что можно и это посмотреть. Есть и видеоуроки. Там все основательно, серьезно. Выбирайте по анонсам. Отзывы почитайте тоже. Бывает так, что художник думает, как назвать картину довольно долго. Как-то помню, Бато, уже выставка, мы уже развесились, он говорит, как назвать эту работу? Я посмотрел, ну, зима там, и у меня сразу возникло очень такое не очень приличное стихотворение из детства, ну, возникло. Я говорю, я шел по лесу, ветер дул колючий. Он тут же начал писать этим самым маркером. Я говорю, что ты, подожди, я же пошутил. А он говорит, что там неприличное продолжение. Я говорю, ну, лучше тебе не знать. И он так и оставил эту работу. Я шел по лесу, ветер дул колючий. Дальше продолжение было в кармане, трешница была. Ну, а дальше лучше не надо. Художники-хулиганы, вы на меня не обижайтесь. И я часто довольно-таки тоже перед проблемой, как назвать. Солнечный ветер, вечер солнечно, вечер солнечный. Вот это все перетасовывается. Но главное, чтобы было название, если вы проблема такая стоит, не в лоб. Какая-то поэтичность, мне кажется, должна быть. И одновременно, чтобы это не было пафосным. Ну, каждый из вас, конечно, знает и уверенно решает эту проблему на этом самом мозговом штурме. Экзерсис. Где в основном продаете свои работы? Спрашиваю как художник, потому что есть определенные проблемы с этим. Но раньше как-то я продавал всяко в галереях, и в Америке, и в разных местах, в разных городах России. Сейчас я тоже сотрудничаю с галереями. И очень ценю, когда ко мне приезжают коллекционеры или те, кто хочет купить работу. Не обязательно прям называть это коллекционер. Но у многих возникает это желание. Мне звонят, пишут на WhatsApp, я выкладываю, прицениваются, я посылаю работы, приезжают ко мне, или я отсылаю. Когда ко мне приезжают, мне приятнее всего, потому что я знакомлюсь с людьми, с теми, кому интересно то, что я делаю. Ну, если у вас есть проблемы, экзерсис, сейчас же интернет-продажи в основном, так что заходите, площадки известны. Просто напишите прямо в Яндексе и посмотрите, что в первых рядах. Те площадки наибольший рейтинг занимают. Туда и выкладывайте. Понятно, что Artfinder и Saatchi сейчас блокированы наши продажи там, как я понимаю. Ну, вот у меня заблокировался, хотя я так чуть-чуть там выложил просто для пробы в Saatchi. Сейчас недоступно. Ну, а в России известные интернет-площадки, посмотрите. И потом важный момент все-таки показывать работы живьем на выставках. Участвовать в выставках, вкладывать деньги в себя. Есть бесплатные, кстати, выставочные залы, пользуйтесь их услугами. Ну, такие районные, которые государственные. Друзья, прошу вас ставить лайки и подписываться на канал. Комментируйте, задавайте вопросы. Чем интереснее вопросы, тем интереснее жизнь в ответах. User NR. Увидел, пиши. Это сегодня моя проблема. Несколько часов думала, ставила натюрморт.
Уже потом ела натюрморт, но так и ничего не начала. Это обычное дело. Не торопитесь. А куда торопиться? Ну, завтра еще поставите. Важный момент, NR, user. Не ставить много предметов. И еще, попробуйте исключить всякое шматье-тряпье. Ну, посмотрите на работу, я не знаю, Серова. Вы увидите там шматье на заднем плане. У нас как? Значит, есть какие-то детали натюрмортные, и сзади тряпье висит. Зачем? Серов рисовал среду. То есть организуйте эти несколько предметов, разные по высоте, по объему, по фактуре, по материальности. Один блестящий, другой не блестящий. Один съедобный, другой чайник. Сапог, конечно, вы не положите вместе с лимоном. Кисло слишком. Ну так вот, попробуйте это организовать просто в интерьере. Так, чтобы дальний план работал, чтобы вы писали среду. Тогда будет плюс, это будет творческий натюрморт по умолчанию. Ну, не будет тряпья такого вот нарочитого, всем это надоело. Тряпье какое-то, платки. Понятно, что они разноцветные и красивые. Но пусть хотя бы частично занимают это пространство, как пятно. Вот такое предложение. Кстати, о натюрморте я задумываю делать урок «Цветы в натюрморте». Цветы в пейзаже я сделал, кстати, небольшая реклама сейчас, ну там минутная на эту тему пройдет, чтобы вы поняли, о чем этот урок. Друзья, вам доступен 54-й урок «Цветы в пейзаже». Урок теоретический. Я разбираю 88 своих работ, причем мотив, фотомотива и фотоработы. На мой взгляд, это самое действенное обучение, когда вы видите, что получается из мотива, на который вы смотрите. Как трансформируется в сознании художника видимая реальность и как создается новая реальность. Вы увидите, как сочиняется композиция. Я надеюсь, что этот урок будет очень полезен тем, кто любит писать цветы в пейзаже. Нужно построить структуру мотива, в котором вы видите цветы. Это не так просто, но возможно. 54-й урок «Цветы в пейзаже». Вы мне пишете хорошие отзывы об этом уроке. Мне это очень приятно и важно, что вы об этом думаете. Так напишите еще по поводу цветы в натюрморте. Вы хотели бы такой урок увидеть с таким же подробным разбором моих работ, может быть, еще других, как это все устроено, как мыслить, как ставить натюрморт, как его писать, какие там проблемы возникают. Эйсид Флориани. Акрил удобней и практичней. Согласен. Быстро сохнет. Не надо никаких растворителей и лаков. Так быстро, в том и проблема, что он быстро сохнет. Ты только замесил, а уже тут все высохло. Ты не можешь замесить следующий мазок. Извините, конечно, но вот мне как-то он не зашел, модное слово такое. Тем более, если солнце быстро подогревается, все это, пленка покрывается. Очень мне лично сложно было работать всегда с акрилом. Ну, дальше. Смывается с рук, с водой. Водой, с мылом не токсичен. Последнее особенно важно, если нет нормальной мастерской и пишешь в квартире, где помимо тебя еще жены, дети, кошки, собаки и так далее. Маслом отравятся все. Я недавно решил попробовать снова на масло перейти, хотя бы на время. Понял, что не могу уже после акрила. Опять вонь, растворители, тщетные попытки проветрить помещение. Истратил, в общем, это масло и опять на акрил перешел. Но есть же растворители без запаха. У меня никто не жалуется, хотя я пишу, в общем-то, дома. И без запаха растворитель, все нормально. Просто если вы действительно любите писать маслом, и вы заставляете себя писать нелюбимым материалом, ну если так, то это неправильно. Вы же наступаете на горло собственной реализации. Душа-то хочет, например, какой-то фактуры. Ну, больше же возможностей у масляной живописи, чем у акриловой. А вы, так сказать, так себе душите эту песню, мелодию. Ну, хотя бы на воздух сейчас уже вот весна, можно на улице писать большей частью. Это наша мастерская, настоящая. Пленэр,
воздух, новые впечатления, поездки, новые места. Это очень важно для художника. Три года назад я проводил мастер-класс в Таллине. В конце этого ролика будет прямая ссылка на видео об этом классе и о прогулке по старому Таллину, по старому городу.